Друзья, всем доброе утро. С 1 мая вас, с праздником труда. Сегодня у нас, как всегда, 1 мая мы едем на море, поэтому мы начинаем наш путь с дороги. Все пошли покупать чай. Вот. А я вам показываю и говорю, что сегодня я вам расскажу об Азовском море. С нами есть наши друзья. Карантин не нарушаем, в масках, но в море хотим искупаться. Дальше мы вам покажем и расскажем все. Какое красивое, ласковое море. Как все-таки приятно. Погода сегодня прекрасная, солнечная. Настоящая майская погода. Да. Правда? Да. На море хочется? Конечно. На море поедем. Все, всем пока-пока. Дальше включимся. Счастливые обладатели сыра. Сыром не разобрались, но купили такой, как нам нравится. Вот и одели масочку, как положено. Все, мы поехали дальше. Всем пока-пока. И вот мы на море. Азовское море. 1 мая, Азовское море. За морем заскучал, Валер? Да. За морем, класс. Идем глянем на море. Мы обожаем вот это тут рядом под Бердянском. Есть такие прекрасные места. Идем на море. Смотрим, как оно без нас здесь поживает. Сегодня у нас 1 мая, 2020 год. Приехали заглянуть, сказать море привет. Если получится искупнуться и побежать. Ну вот какую-то он, Анжела, смотрит. Какую-то жива рыбинка? Настоящая? Дельфин. Дельфин выбросила. Надо же. Это он мертвый уже. Не знаю, дельфинчик, да, дельфин. Маленький мой, жалко, никто не помог. Почему-то выскочил он нам. Надо же. Вот какое прелестное, чудесное море. Ну, народ есть, люди купаются, отдыхают, местные, наверное, те, которые не боятся. Вот кто забыл и хочет вспомнить, какое оно море, сейчас я вам покажу. Покажу. Это Азов, сами понимаете. Азов! Шум моря, шум прибоя. Ну, наше, любимое, наше, любимый Азов. Как говорила моя тетя, моя бабушка, самое лечебное море – это Азовское. Друзья, ну на этом я заканчиваю свой репортаж. Сейчас бросаю вам, посмотрите на море, скажите ему привет. Кто не подписался на мой канал, подписывайтесь. Желаю вам всем хорошего настроения, трудового майского дня. Всем хорошего, пока-пока. Подписывайтесь на мой канал. Май 2020, 1 мая. Наши любимые места. А, ну тоже мы искупались, как водичка. Водичка класс. Все-таки Азовское море это не черное. Да, ты же ешь? Дельфина нашли. Дельфин, но, к сожалению, вины живы. Не буду в труселях, до половины. Ты искупался, Валер? Як тобі вода, як тобі Азов? Мокра вода. Вода мокра. Мокра? Ну классно. Солено. Хорошая водичка. Водичка прелесть.